Социальный фонд Ингушетии ввел стандарт, включающий проактивное и беззаявительное назначение выплат. Об этом доложил Махмудали Калиматову глава фонда Зубейр Евлоев в ходе рабочей встречи. Он отметил, что сегодня большинство федеральных мер реализуется в этом формате, и связано это с централизацией процессов назначения и выплаты пенсий, пособий и других социальных выплат. По информации Евлоева, на сегодняшний день численность пенсионеров в Ингушетии достигла почти 116 тысяч человек. С января текущего года на 9,5% были проиндексированы страховые пенсии более 85 тысяч жителей республики, в том числе и неработающим пенсионерам. На такой же процент выросли и другие социальные выплаты: единое пособие, материнский капитал, ежемесячное пособие по уходу за ребенком и другие. Еще одно повышение пенсии было запланировано на второй квартал 2025 года. С 1 апреля осуществится индексация социальных пенсий на 14%. В республике эта мера охватит более 30 тысяч человек. В социальном фонде отметили, что на особом контроле у них находится работа по обеспечению граждан льготной категории техническими средствами реабилитации. В эту категорию в Ингушетии входят более 4 тысяч жителей республики. Из них более 1300 – это дети. Еще 16 госконтрактов на сумму более 23 миллионов рублей было заключено фондом в целях обеспечения льготных пенсионеров санаторно-курортным лечением. Для реализации данного пилотного проекта организовано взаимодействие с экспертным центром по вопросам социального обеспечения граждан, в том числе участников СВО и членов их семей. С момента начала специальной военной операции отделение выстроено работа таким образом, что меры социальной поддержки и государственные услуги, которые оказывает фонд, участники СВО и члены семей, получали в наиболее удобном для них формате. То есть в клиентских службах отделения обеспечен особый режим приема для них. То есть определенные кураторы из числа работников отделения, которые сопровождают гражданина до решения всех его вопросов. Таким образом, при персональном сопровождении отделению в 2024 году обеспечено 365 участников СВО. То, что им положено по закону, должны получать своевременно. А если по каким-то техническим проблемам, вопросам это не получается, то нужно сделать, чтобы им было разъяснено незамедлительно. То есть вот сказать, знаете, вот сейчас мы запрос сделали, вот он придет, тогда-то придет. Если он не сделал, то работник сам звонит и говорит, вот, чтобы не было такого, там, значит, написали, да я же запрос сделал. Надо конкретику, чтобы, то есть на контроле, чтобы эти были все. Для них день, 3 дня, это очень много, потому что они рассчитывают на это. Поэтому у меня просьба, а так я вам скажу, что каких-либо вот вопросов, у вас сфера власть такая, она очень ответственна, она очень щепетильна, я бы сказал, вы знаете, такая тонкая материя, понимаете? Поэтому надо к этому относиться очень серьезно. А так, я вам скажу, в любом случае, работу вы знаете, работу делаете. Вот, и если люди без обращения, грубо говоря, без жалоб, значит, работу делаете хорошо.